С этого места был направлен сводный отряд в количестве 205 человек на ликвидацию аварии в чернобыльской зоне. А всего через чернобыльскую зону от наших подразделений принимали участие около 500 человек, находились там. Многих уже нет у живых, это, конечно, прискорбно, но те, которые живы, они с нами, постоянно с нами и все время в бою и готовы в любую ситуацию выступить еще раз. На ликвидацию любой ситуации, которая может случиться в нашей стране. На данный момент у нас 56 человек нету среди тех, которые принимали участие в первом эшелоне ликвидации чрезвычайных ситуаций, именно, именно от подразделений пожарная охраны. Это большое количество. Выехали туда в мае месяце 24 числа, 24 мая 1986 года. Задача это ликвидация пожаров те, которые случались именно на этой территории, вот в Чернобыльской зоне. Среди этих пожаров вот в мае месяце был такой серьезный пожар в кабельных туннелях, который мог принести не меньшую катастрофу для всей страны и Европы. То, что случилось тогда, вот это кабельный туннель от третьего энергоблока. Это и пожары в Чернобыльской зоне, это лесные пожары, это загрязненная территория, где-то дымом, пеплом разносилось все на территории. То есть наши работ, работ, сотрудники очень серьезную работу провели в те, в те времена. Я им благодарен за это.